Як захистити улюбленця у дощову погоду? Немає нічого простішого. Потрібен дощовик. С приходом осени наши заботливые хозяйки вспоминают, что все-таки задождится и нужно одевать наших четверолапых друзей. Дощовики бувають різні, навіть на різної сили дощ. И есть такие дождевички без утеплителя, очень тоненькие, без подкладки. В них можно гулять в дождливую погоду, когда тепло. Это можно и летом, также и осенью, весной. Дождевики очень гладкие изнутри, подкладка им не нужна, не пропускают влагу, в то же время они дышат. Там специальные есть отверстия для вентиляции воздуха. Дождевики без подкладки подойдут для всех пород собак, и для шерстяных, и для гладкошерстных. При этом не будут длинношерстные собачки кашлатиться, не будуть збиватися. Що стосується кольорів, то тут чого тільки ваша господарська душа не забажає. Все є. Принти різноманітні. Есть разнообразные расцветки для мальчиков и для девочек. Дождевики не требуют повседневной стирки, их можно протереть влажной тряпочкой, поскольку они изготовлены из высококачественной плащевки лаковой. Их можно протереть, высушить и вечером уже снова пойти гулять. Также мы разделяем наши дождевички для мальчиков и девочек. Этот дождевичок для мальчика. Расцветки разнообразные. Здесь и козырек, если будет влажная погода без дождя, но уже выглянет солнышко, можно прикрыть глаза, чтобы не слепило солнышко. Дождевичок на подкладке. Подходит тоже для всех пород собак. Дождевики не пропускают влагу, дышат, очень легкие, при желании легко стираются и быстро сохнут.